мой Аман. И безызвестный вам Лёва Щёголь. Мордехай народ наш так любил, что все аманство было понапрасно. Амана царь Ахашверош казнил. Евреи, будем петь и веселиться, а Сталин, Гитлер, Берия, Аман, все эти и другие вражьи лица забудет мир. Как тягостный дурман. Сейчас мы вам историю покажем. И если даже необычен стиль, не беспокойтесь, мы все нити свяжем. Эй, перестроились. Играем, курим, шпиль. Еще разок. Ну хватит вас. Волоса Ерошки. Я ваш ты вообще-то. Голосок такой, как у тебя, подходит больше для вас и Василисы. Говорят, вам стали нравиться, которые потоньше. У скифов говорят, что кур дают. А здесь не Скифия, а Персия. Исуза столица. Слухам вражеским не верь. А то поедешь на гастроли. В Сиракузы, в Китай, шалтай-болтай, может, в Твери. Там весточек, я вроде не одета. Во, Ванна, одежонку прихвати. Войди. Закрыты были двери кабинета. Пишу.
программу с 3 до 5. И, кстати, ваша новая программа для фестиваля в Кайфе подойдет. Что? Принес я телефонограмму. Мой первый зам. Последний идиот. Советник ли, Аманда Олегович? Ну почему? Да потому что мы готовили свою программу века. На фестивале «Северный зимы». А я хочу. Великая девица. Привет тебе, о пенсии, краса. Я и не знал, что такая птица. Поправила хотя бы волоса. Для фестиваля новые частушки я разучила. Спой, милашка, спой. Ой. Персидские частушки заварушки. А мы, Амат, послушаем с тобой. Я играю и пою, я евреев не люблю, но должно быть ясно, правда не опасно. Замечательный мантур, несвоенный отказ, только не пойму порой, кто был злодей, а кто герой. Опа! У Абрамы есть верблюд, а Абрамы уже ждают, и наш Абрам за всеми пупкину подружкой все ведут. Опа! Приезжал французы, пил евреям выступить просила, отказ пила, раскусила, пилу пиву подарил. Гуманек, поступил и не пал на твоем дружище, отказы 3000. Ваш гибридский генерал, храбр в танке воевал, перед сердцем был посмел, а перед сердцем оробел. Опа! Возвратилась тетя Бруха в Сузы из Америки, затряслось у Брухи брюхо в радостной истерике. Золотарь, желтики и книжицы. Этот мальчик просто тварь, с черной сотней лижется. Опа! Я играю и пою, я евреев не люблю. Вся игрия на стрел за демократизацию. Концертов. И того. Есть у меня одна. Поет прелестно. Красиво.
Ша. Что ты сказал? Обозначение так-то. Запомните, на фестиваль один еврей назначен. Мордыхай. Я Татка. Она Татка. Бухарец я. Там Богом господин. А, бухарец он. Я. Караид. Он караид. Спой нам, красавица, что-нибудь свое. Ну, лапухи вперед. Наидыш, это. Раз, два, три. Начали. Дрожишь?
какой-то шум. Попрячься в ванну. Войди. Шеф, я заговор раскрыл. Где террористы? Скрылись. Очень важно, очень важно. А что, Мордехай, ты их обидел? Только не гордись. И помни, что ты еврей. Амана, уважай. Он зам по кадрам и режиму. Что мне, Аман? Готовь программу, Мордехай. Итак, евреи начали. А мы все вместе. Хора. Тут пою. Передадим.
А забунтуют, чтобы шито крыто. По музыкантам открывай огонь и бомбарю. А лучше динамита. Взорви трэш с евреями вагон. Вы здесь, Аман? Прошу без длинных отчеств. Аман, меня зови Дина, ты. Ну хорошо. А ты же, между прочим, оркестр и Мордыхай. А цветы столично их сослали. Послали на гастроли. А фестиваль? Поедешь ты одна. Вот ноты Мордыхая. Этой роли я не хотела. Очень жаль. Дуреми, вина, на том, кто от народа, фадоси, еврейского, дуре, думи, бекар, эстер, сестра, фартичим и спаси, не то погибнем все и млад и стар. Вы здесь воркуете, воркуете, прелестная картина. Просто же, я заговор раскрыл. Заговор. Где ты родился? Здесь! Соленчик! Вон кретин! Ты на работе не жалеешь сил? А как же, шеф? Ну, сами посмотрите, на фестиваль, допустим, был один еврей. Один еврей, да. Мордыхай. Артистам помогите! Артистам? Но этот хитроумный господин вас обманул. Злостным пианистом он оказался. О, мой Мордыхай! Да не боись, Эстер. Гармониста с тобой пошлем. Аман, пиши. Пущай. Нехай с Эстеркой иди гармонист. Нехай ему бутылка. За деревом валя. Бутылка где? За деревом валя. Столичный? Это имя гармониста. Я не отстояла своих. Ама, по правде говоря, не очень ты закручиваешь гайки. Начнутся лозунги, плакаты и того. Дадим отпор мы сионистской шайке. Да им чего? Да нет же, ничего им не дадим. Евреев уничтожим. Как? Так. За что? Они давно без нас живут. Следуя законам можно. Нас с вами хлеб жуют, а в мыслях. Ананас. Они не поклоняются портретам. А главная мечта. Мечтает улизнуть. Куда? Туда. Конечно же, заехали их всех из спецконцерта шугануть. Граждане, послушайте меня. Вам Олег, чья-то буду я. На приемах и пивнушек в разных грязных заварушек. Кто там евреев без меня? Надо перестраивать. Приказал верховный мне мир. Раздадим опять анкеты, раструбим по белому свету, а еврей пусть топает до дыр. Ну, решили вы поголодать, а мне на это, в общем, наплевать. Написал статью в газету, мол, полезно всем диета, кто не хочет форму потерять. Обратился, братцы, я в ГАИ. Мол, у евреев правила свои. Как хотите, их судите. Пишут справа на иврите. Пожалейте нервы мои. Граждане, послушайте меня. Кто за гласность, это буду я. Заявляю всем вам гласно, что отказники опасны. Как вы обойдетесь без меня? Горнолыжный клуб вам на горе. Я открою, братцы, для евреев, для отрезников евреев, чтобы головы скорее положили прямо на коре. Мне Аману говорит наш раз. Мол, уходи.
Сади душитель с наших глаз. А может, правда, брат, смыться? Может, граждане, напиться? Пуря ведь теперь как раз у вас. Девка хороша. И все ж сочувствует евреям. Уничтожить их всех. Да так, чтоб ни одна душа не уцелела. Действуй, если надо для перс-концерта. Вот моя печать. О, сладкий миг. О, жизни всей награда. Начнем печать мы их уничтожать. Давида, Эстер, певица.
что забыли мои обиды. Мол, веселись, Эстер. Пой, пей и ешь. Бандит, антисемит.
тумбочка зажита. Приходит шнур. Сливайся, динамит. Да! А как же мы? На фестиваль вести вас. Оргкомитет на медне сообщил, что между Сузами и Иерусалимом проложит телемост великий Фил. Нам дорогую! А как? На зарплате у перс-концерта, Филимон. Запомните, здесь все мы братья. И нет разницы, что жены перс, а что аид. А как же зверема? И ваш ты зверешь? Покончено? Навеки, навсегда. Эстер, голубушка, не веришь, что поедешь? Поверю я, Ахашверош. Когда я в кайфе, в Эрете стою, на фестивале, посередине месяца Адар. Чтоб на родной земле мы танцевали. И пели все евреи млад и стар. Ликуй и пой, веселый праздник Пурим. Аман повергнут.